известковый налет, вот эти полоски, Унитазы. которые, возможно, есть на унитазах, да, там желтая вода течет, и это все остается. То есть баню это все очень хорошо отмывает, плюс убирает 14 видов бактерий и вирусов, вот этих вредных кандид, стафилококков, скриптококков, то, что не убирается вообще никогда и ничем. То есть баню прямое предназначение именно для этого, да. Ну и можно отмыть все то, что вам надо вот бактерицидно использовать, то вот можно и помыть пол, можно помыть какие-то полы, можно использовать немножко не по назначению, учитывая, что этот продукт полностью органичный. То есть органичность, она засвидетельствована в документах, соответственно, и это средство изначально в Турции вообще продавалось в аптеке. Да? Вот, поэтому продукт очень органичный, в разведенном виде его можно применять. И, и, ну, есть положительные отзывы, что большое количество людей избавились от папиллом на теле, выводили в, развед, в разведенном виде средством ванны. Избавились от боли в горле, от боли в ушах, от сыпи на лице. То есть очень такое как бы, многофункциональное средство. Историй очень много. Даже гангрену вылечили и человека избавили от хирургического вмешательства. Отзывов очень положительных много. Может из присутствующих. Вот я смотрю, Василий хочет сказать. Вот у него точно есть какой-то положительный отзыв. Ну, если вот. так рассказать, то немножко отвечу. Мне тоже пригласили первый раз, это самое, тоже такая же обстановка, все. И вот это говорят, вонье на рану. Я как это? Куда я попал? блин, от унитаза чистить и ванну, а тут ее на рану, как то Ну ладно, думаю. А был на даче и загнал колючку такую с алычи сильную. Я даже не почувствовал, что как. Потом, когда глянул, там уже оно идет, и от мертвления ткани было все. И тут такой рассказ, что и в горло его туда не И я попробовал ткань. Боли не почувствовал. Что-то началось только такое, ну, как вот заживает, как иногда вот, ну, оно ну, как... Чешется вроде бы как вот заживает. Через два дня я посмотрел, там вообще рано затянулось и А вот такой штырь достал. Ну, а когда сказали в горло, я вообще думал, Жить можно. Мы когда ездили на турецкий да. семинар, давайте Василию поаплодируем. Мы когда ездили на турецкий семинар, у нас там в дороге из 12 человек заболели. Ну, вирус, вирус, да, у всех болит горло, насморк и все остальное. И наша коллега в неразведенном виде налила баню и сказала, девчата, нам терять нечего. Брызгаем все в горло, кому-то профилактика, кому-то будем избавляться от вирусного заболевания. Ну, нам действительно терять было нечего, мы в дороге целые сутки, одни таможенники вокруг нас и дорога. Ни одной аптеки по пути нету, ну, то есть ничего нет, ну, что нам терять? У нас есть в автобусе массажный крем, который заменяет пол аптечки, да, в доме, и есть неразведенный баню. И мы мы прямо не разведенным банью пшикали в горло. И у нас есть даже отличный результат у нашего золотого лидера Натальи Елисиной. Когда она попрызгала в горло, обработала банью, и у нее это, спала температура, снизилась температура. А температура была нормальная, такая высокая, ну 39 это точно, но нагорела вся. И у нее снизилась через пару часов температура. То есть, вот когда под рукой ничего нету, нет аптек, можно воспользоваться органическими средствами, и они действительно помогают. Я уже не говорю за массажный крем, мы его там везде и наносили, и мазали, и руки, и ноги от отечности, и от давления снижали давление. И мы его немножко даже ели. И все, кто ел, остался жив. Да. И горло не болело, продезинфицировали, до Турции мы доехали уже в более-менее нормальном состоянии. А дальше мы перестали болеть, Потому что мы приехали на семинар, наша была задача воспринимать информацию. Болезнь ушла, но ну, потом вернулась. Но ну, мы ее долечили и домой вернулись все здоровые. И опять же, мы не покупали никаких средств, мы как бы даже аптек по дороге не видели. Хотя они были. Но мы знали, что у нас есть баню и у нас есть массажный крем. И этим мы вылечились и вернулись все здоровые и счастливые на